<звы> <звы> Наташа, Наташенька, давай вместе сегодня погуляем, пожалуйста. Виталик, если бы даже хотела с тобой погулять, все равно бы не получилось. Я сегодня иду ужинать в самый дорогой рыбный ресторан. Ну, если ты уже так сильно хочешь рыбы, то постой тут. Я сейчас быстро сбегаю и вынесу тюльку. Мама только сегодня купила. Посидим, посмотрим. Ну что, Виталич, посмоктал. Если не найдешь себе нормальную тюльку, то так всю жизнь будешь только тюльку смоктать. Ой. Привет. Можно с тобой познакомиться? Привет! Можно я с тобой познакомиться? <Слышко> Привет! Можно я с тобой познакомиться? Меня зовут а тебе как? Григорий Иванович? Алексей Петрович? Валентин Петрович? Можно просто Петрович. А в тебе есть закурить? А я не курю. Я просто решил проверить, зуб ты чили. <свят> Слухай, Петрович, а ты что тут, то ли телочек цепляешь? Виталий, какие телочки? Мне 50 лет. Мне это уже не интересно. А шо, что ж тогда интереснее? Я знаю такие места. Там такая рыбалка. Сразу о забудешь, когда выезжаешь. А сколько времени? Уже 5 утра. Єгенівна, давай в наступний раз, коли визначається з автопатії, будемо, то сразу йдемо домой. А не це, отвоє, на це посидим на лавочці чи трошки, повтикаємо. А я на рыбалку йду, так. Да. Куди б ти не йшов, Віталька, а тобі там нічого ловить. Виталик, привет, Петрович. Давай рыбу ловить. <реку> Блин, я вместо удочки лишнюю палку взял. Наконец-то. Где ты был? Мы же с тобой на зорке договаривались встретиться. Я проспал. Моя мамка забыла разбудить. Но чтобы ты не ругался, она даже тебе записку написала. На, а видишь, что я себе взял. Бачи. И ты думаешь, что мы наловим столько рыбы? А потом будем уху готовить, да? Не, Петрович, это не для этого, не для ухи. Это, чтобы гулять эти войнушки. Дивись. <свят> Хендехо, русский партизан. Где <свят> у вас тут есть нормальные чолочки? Да, <свят> да, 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 да. От сволочи браконьеры. Вместо того, чтобы нормально рыбу ловить, они динамитом рыбу глушат. А потом они пузами выплывают наверх. Кто, браконьеры? Рыбы! Ладно, Петрович, не расстраивайся. Что для нового друга не сделаешь? Я сейчас в речке сполосну свои носки, и нам браконьеры даже завидовать будут. Но рыбу надо сначала прикормить. Пахнет еда. Петрович, а на что ты едой разбрасываешься? Якщо б я так ділав, мене мамка вже по рукам би надавала. Бросаєш макуху. І риби возле тебе косяками ходять. Точно як тілочки. Якщо <реш> розбрасуєшся деньгами, то вони вокруг тебе косяками ходять. <реш> не вибрасуєш всю макуху, Петрович. Почому? Не знаю, як риби, а тілочки, якщо розуміють, що ти вибросив всю макуху, ти їм стаєш вже не і вони чекають других рибаків. Да, ну да. Что это за шуба? Лиса, норка, сенсила. Это рыжик, это барсик, это мульчик, это Васенька. А это шарик. Да, на хлеб не хочет сегодня брать. Ну что, будем на червя. А где черви, Виталик? Какие черви? В этой банке были. Я их съел. Ты с ума сошел, ну. Ну, я просто подумал, что это такие червячки, как вот из кондитерского отдела, сладкие такие. Они соленые. Да я же то им и думаю, что с не те. Ну ладно, будем на опарышей ловить. Я надеюсь, ты не съел опарышей. Я что, похож на дурачка из ты опарышей? Ох, и сволочи эти браконьеры! А мне нравится, классно бабахают, как салют. Запомни, Виталик, на рыбалку ходят, чтобы почувствовать тишине гармонию. А эти браконьеры весь кайф ломают. Слышь, Петрович, так можно, пока они ничего не взрывают, по 50 граммов гармонии? Давай. Закушую. А что, череки больше нема? Кыш, Евгеньевна, моя соседка затопила, а вона ж рыба по гороскопу. А все рыбы сполочили. Что ты такое говоришь? Я тоже рыба. Да шо? Або не треба было меня затапливать. А Привет. А Опишу русалка. Ты тебя выбросили на берег после кораблекрушения. Молодой человек, сейчас придет мой парень. Не надо только угрожать. Может ты тоже не в моем вкусе. Слухай, якщо тобі захочеться швидкого і класного секса, ми тут з Петровичем рядом в кущах. Все, нема в них більше динаміта. І машини в них теж більше нема. Ніхто тепер не буде нарушати гармонію. кстати, о гармонии. Петрович, да. в меня есть рыбацкий тост. За поплавок, чтобы всегда стоял. Но ты молодец, совсем недавно рыбак, а уже в теме. Да. Петрович, а я только что русалку бачу. Закусывать надо, выпей, будь лединером, Мужики! Тут никто не проходил! А что а случилось? Да какой-то идиот, только что Полено из костра в наш рюкзак с динамитом подложил! А рюкзак-то рюкзак! Он рядом с машиной был! Вы случайно не знаете, кто это сделал! Ну а если знаем, то что? Да я его. Я его поймаю, я ему голову скручу, я ему руки-ноги поотрываю. Я рыбу, которую мы поймали, я ему в задницу запихну. Не, не, не знаем кто это. Мы тут с Петровичем сидим, гармонии наслаждаемся. Что, смешно, да? Она а вот не до шуток. Шу, Я просто не хочу, чтобы из моей задницы сделали аквариум. Здравствуйте. Старший инспектор УК Рыбнадзора Иван Григорьевич Толстолобик. Ваши документы. А мы что, что-то нарушили, чи шо? У нас даже машины нет. Разрешение на рыбную ловлю. А вам не кажется, что вы гаишники вообще охренели? Я не гаишник, а рыбинспектор. Идите рыб штрафуйте, мы тут при чем? Чего же вам взять куда? Э -э, можно решить этот вопрос? Хм. А я знаю где в речке самое глубокое место. И если привязать до ноги камень, то вообще никогда не найду. <с trench> <рис> Счастливой рыбалки. Виталик, ну ты красавец. Петрович, ты первая людина, яка мне не каже такие слова. Можно я тебя поцелую? Смотри, клюет, клюет. Давай, давай. Почему? Привет! Привет, золотая рыбка! Меня зовут Виталик. Можно я загадаю три желания? Виталик, все это сказки! Рыбы желания не отгадывают. Отгадывают, дивись! Я хочу, чтобы сейчас у Петровича заклювало. Смотри, клюёт, клюёт, клюёт! Бачишь, Да, бачишь. смотри! Бачишь, бачишь? А сейчас хочу, чтобы сорвалось. Сорвалось! Зачем ты такое желание загадал? Последнее желание осталось. Думай хорошенько. Рыбка, рыбка, я хочу, чтобы сейчас тут у нас появилась какая-нибудь телочка. Виталик, что ты тут делаешь? Ну, сейчас ты у меня Так, пять часов. В это время хорошо лох клюет. Кидай. Як не встиг. Це Ну, мама, ми просто з Петровичем ловили рибу. Як вам не встидно заманили мальчика на рибалку ви, щоб педофіл? Какой педофіл? Йому 40 лет. Мені 30! О, бачите, що зовсім дитина. Пошли домой, там гречка вже готова. Як я люблюсь молоком. Я кажу, что рассыпала в углу, будешь стоять на коленях, просить прощения. Ждоровый! Привет, Петрович. Ну что у тебя? Ха. Вообще ничего. И у меня ничего. Я уже и домой собрался. Все равно сегодня клево не будет. Как это не будет? А там на переезде поездом панду сбило. Хоть рыба почуяла и на глубину ушла. Ну тогда я тоже буду собираться. Привет, Петрович. Привет, Виталик. Что, опять на рыбалку захотел? Не, знаешь, что я тебе скажу? Что если не получается поймать рыбу, проще пить в магазин, заплатить деньги и не мучаться. И я тебе скажу, если не получается с телочками, то проще поехать на окружную, заплатить деньги и не мучаться. Можно с тобой познакомить. Меня звать Виталик. А тебе. Аля. Зоя? Уже Юда. Извините, я в такое время не знакомлюсь. А ты? Я вообще-то своего парня тут жду. Он в Беркути работает. Фу. Сегодня ночью в вашем доме ограбили 19-ю квартиру. Вы, случайно, не видели никого тут подозрительного? Это ж Суворовый, Суворовый. Правильно сделали, что ограбили. Правильно, не будут нос задирать. А что вынесли? Да практически все. А у а, тебя а, а, а оставлены на месте преступления какие-то следы или улики? Сработано чисто. Вот только одно странно. Ковер почему-то не вынесли. А ковер дорогой, хороший, персидский. Ну, знаете что, держите нас у курсе дела. Хорошо. До свидания. Счастливо. Лё! Толян! Что, страх потерял? Ты какого ковьер не вынес? Персидский! Ты бы что, гроши лишние? Стой. Давай к стене. Теперь боком. Все. А можно я с вами сфотографировать? Не положено. А можно потом эти фотки себе на флешку скинуть? Нет, нельзя. Давайте телефон. А я знаю, что я имею право на один телефонный звонок. И куда ты собираешься звонить? Сейчас узнаете. Ты Виталик, скажи, сколько у меня денег на счету? Спасибо. Я узнал, в меня на счету 3 гривни 25 копеек. Так что, чтобы с моего телефона не звонили, ясно? На. А теперь отпечатки пальцев. Что, всех чешу? Конечно, все. И на ногах? Это не больно? Увидишь. Чуешь? А что это у вас кудра не сладкая? Эй, ты что делаешь? Это ж кокаин, вещественное доказательство. А, что-то у вас кокаин не сладкий. <решит> Ого! А это пистолет настоящий или игрушечный? Так, Виталик, спокойно, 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 спокойно. Положи пистолет на стол. Раз так взлякался, значит настоящий. Бах, бах! Аккуратней! И... Привет! Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик, а тебе как? Виолетта. О, Виолетта, а ты что в институт не поступила? Ну типа да. Так ты что торгуешь телу Да. И почем килограмм? Ты Что, дурачок? Сто долларов в час. Ого, мне не надо минимум четыре часа. А сколько, например, минута стоит? Слушай, Виолетта. Раз уж мы тут с тобой вдвоем, ты можешь менять прямо сейчас Ну, в принципе, да. Виталик, на выход. Подожди, чуть-чуть досталось. Я не понял, что здесь происходит? Теперь пугается, не оторвется. Ой, люди сами пропадают таю тайну, и пусть... Ой, смотри, а! Уже час ночи! Рот закрой! Мы отпахали всю жизнь! Мы вышли на пенсию и имеем полное юридическое право расслабляться по-человечески. Правильно? Я не звони мне, мама, я сегодня ночью вернусь! <связывая> Да Я тебе сколько раз говорил, фуфайках ко мне не заводить! Ну шо ты стоишь, дымишь? Я а сними фуфайк. Привет! Меня звать Виталик, а ты Ну Что, дружок, Сам все расскажешь? Ты что, ночью в парке делал? Чулочек цеплял. Ночью? Ну да. У них после рабочего дня притупляется бдительность и может что-то получиться. Так, ты мне сказки тут не рассказывай. Клиз давай. Ну, говори! Я, я не хотел. Что не хотел? Я его не убивал. Ты рассказывай давай. Суд учтет чистосердечное признание я вышел из дома. А вы не сидите. Ну, и так нам, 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 она погано дивится. Да что тут скрывать, не я ее не любил, не вин меня. Ну, и тут на меня надеюсь, что то И я, я подошел до него. И, и взял Ты издеваешься, да? Не, я правду Не хочешь по-хорошему рассказывать? Я тебя сейчас определю в камеру к уголовнику. Ты по-другому заговоришь. Аккуратней. Привет. Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталик. А ты, я татарин, башмат, япончик, батуй. А я не думал, что я такой легкий. Так я тебя звал. Фокс слышал. Фокс? А что это ты? спиваешь, чи может фокус какие-то <свес> Я вор <за> в <свес> А що ти заканчивал? Ну, який институт. Бо я тоже хочу бути вором закрою. Закрой рот, а то я тебе, Віталік, його закрою сейчас. Да ладно. А тебе за що, шо, послудить? Щось на базарі вкрав, да? так? без безглубка. Чу ти б'ешься? Ще раз мене вдариш, я позову охранника, понял? Ладно, не переживай, никого ли я не буду звать. Бо я знаю, что в тюрьме не любят тех, кто все рассказывает. Их за это называют яблоками. Слышишь, ты что, действительно дурак? Вот что ты обзывайся? Тебе приятно было бы, если бы я тебя дураком назвал? А ну, иди сюда, слышишь? Что? А ну, стоять! Мобила есть? Что, можно скорого вызвать? Я тебе сейчас автомат в скорую вызову. <рис> а ну чеши отсюда. Бегом! а может, он милицию вызовет? Тьф. Да кто ему поверит? <рис> а? Сегодня, сегодня айфончик. <рис> Ну что, теперь будешь говорить? Да, я все скажу. Фокс мне все рассказал. Сегодня я должен пойти до его банды и передать, где Фокс спрятал деньги. Это зашифровано в татуировке, Фокс сделал мне на спине. Ну что? Иди сюда. Рубашку ему задери. Того идиота, чтобы я его больше не видел. Так что вы не будете за мной подглядывать? Ну бабушки, вы тут всех знаете? где тут банда живет. Что ты таки не кажешь, Виталий? Какая еще банда? Ну а какая банда? Обычная банда, грабят, воруют. У них тут есть хата. Вот мне до них. Да, господи, ты що, скудова тут в банде взяться, а ты що, Виталька? Ну, мне дуже треба. Я сегодня освободился, и мне надо листочку от Фокса передать. Алло, Жорик, тут один штемп нарисовался, угу. Каже, що от Фокса маляву притараню. Угу. Поняла Добрый, Виталичек, фраерок Слухай сюда, тебе в тот дом Значит, первый парадный, третий этаж Дверь направо Три длинных звонка, один короткий Два длинных, пауза Три коротких и один длинный Понял Понял В общем, звонить пока не открою Спасибо Привет. Меня звать Виталик, а кто? Бандиты? Выпьешь? Я в завязку. Я лучше пузи. Да. Э, ты на жертву не налегай. Скажи лучше, где Фокс вообще спрятал. Если б я знал, ты Фокс общак спрятал, я б его сам украл. А если серьезно, то Фокс мне сделал татуировку на спине. Сказал, бандиты прочитают и все поймут. А ну покаж. Жорик, Хорош ржать. Переверните мне этого чтобы Я сам, я сам. Ёпть! так это ж карта. Смотри, вот школа, вот парк. Ха, я все понял. Пошли бабло по дерьмо. Слушай, может не поедешь сегодня на дело? А что такое? Примета плохая. Вчера панду поездом сбила. Думаешь, менты на меня и панду повесить хотят? Да ты, Виталий? Ну я шо? Фокс правильно говорил. Идите в парк, найдите фраера, который выглядит полным дебилом. Фокс тебя благодарит за помощь и передает тебе твою долю. <связывая> Привет, можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталина, а тебя как? Саша, Миша, Андрей Гриша <связывая> <связывая> Некоторые женщины, они любят на мужчин надевать наручники <связывая> И милиционеры любят надевать наручники. И в том и в другом случае вас ожидает незабываемая ночь.